И всем привет, с вами Диана, и сегодня мы с вами будем играть в игру Аватария, мир, где сбываются мечты. Пойдемте куда-нибудь сходим, пошлите на пляж. Я даже не знаю, что снимать. Вот и решила Аватарию снять. Аватарию или Аватарию, не знаю, как правильно ставить ударение, но по вашему усмотрению. Плохо слышно как-то меня. Сейчас. Вот теперь меня слышно лучше. Лиза, блин. Так. Ужас. Давайте полежим. Познакомься с этой вот девкой, как ее там, Даша. Сейчас напишем привет. Привет. Меня Креатив зовут. Смотрите, она ушла. Смешно. С кем еще можно познакомиться? Давайте. Гонки на сервах. Барьер, портал, барьер, бонус, бонус. Портал, уклониться, поймать, уклониться, поймать. Я думаю, можно идти вперед. Итак, я даже боюсь уже. Сейчас я проиграю 100 пудов. Да что же это такое? Давай, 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 давай. Yes. Скорее, скорее, молодец. Так. Блин, тупая дура. Нафиг ты так сделала? Да. Короче. Пошлите в клубе потанцуем. Где клуб-то? Я уж клуб потеряла. У меня Аватария грузит быстро. И поэтому давайте с кем-нибудь познакомимся. Кто тут есть вообще? Ну вот, допустим, дядя Фанта. Скрыто. Масленица. Отлично. Ну давайте напишем ему привет. Давайте напишем ему привет. И надо немного подождать. Какая-то Мария мне что-то написала. Конкурс красоты ко мне. Ну ладно, сейчас приду. Где это Мария? Ищем Марию. Мария. Давайте посмотрим. Вот такая вот она. Надо ее сейчас найти. А вот она, да? Это Мария. Мария, нет? Да, это Мария. Заходим к ней в гости. Посмотрим, какая там будет у нас, какой будет там у нее конкурс красоты. Так. Мы как бы у нее в квартире. Давайте посмотрим, куда надо идти. Кухня, ванна, дочь и сына. Наверное, надо идти в конкурс, но я так понимаю. И все, это все люди. Давайте подтянем и напишем привет. Меня Креатив зовут. Really? Аня. Допустим. Никто не идет. Давай я помогу. Я обязательно помогу. Давайте добавим ее в друзья. Отношения в приятелей добавить. Ну ладно, давайте тогда уже так. Ну отлично, нам уже много чего доступно. И это все, да, типа. Ладно. Пошлите. Попробуем где-нибудь там в сквере написать, чтобы они пошли в салон красоты. Напишем. Давайте сейчас копируем. Ой, не все копировала. Отлично. Какой-то Влад посетил уже.
Уже один человек в доме есть. О, прикольный. Еще тут минуту побудем и все. Уже 2 человека. Надо побольше, что-то мне людей. Мне так кажется. Сейчас. Ладно, думаю, хватит здесь уже. Пошлите на улицу. Думаю, на улице будет больше людей, чем в сквере. О, ничего себе тут. Давайте сделаем вот так. Напишем. Это у меня салон красоты. Я буду выбирать только самых богатых. Хотя какая вообще разница, богатый, не богатый. Просто самое главное, чтобы больше человек приходили в салон красоты. Особенно девочки, вот грешница. Мистер Томато, Софа, Ольга какая-то тут даже есть. Небо. Это кто? Чё? Манипуся. Манипуся С. X. Ласка SX. X, то есть потанцуем кого мне. Ну, скорее идем. Что так долго-то? Уже 4 человека у меня дома, заметьте. Куда еще-то пойти можно? Нет, если я не хочу знакомиться, пошлите что ли снова в сквер. Я не знаю, потому что куда мне еще ходить. О, уже 7 человек, отлично. Этого нам хватит, я думаю. Человек слишком уже много, мне кажется. Итак, добавляйтесь, друзья, и за мной. Так. Так. Да. Так, у меня все в друзьях? Так, все мои друзья. Их тут, сейчас посмотрим гости. 1, 2, 3, 4, 5. И это все, да? Так. За мной. В гости. Так. Сейчас придут. Вот. Сейчас еще придут. Надо подождать немного. Вот отлично, как раз сойдет. Вот так вот. Силе. Настя, не борзей. Вообще-то есть место в саде. Но ты же идешь. Маша, выгони ее. Все ко мне уже стали садиться. Уже 9 минут. Блин. Пора заканчивать это видео. И сейчас будет уже продолжение. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем до новых встреч и всем пока.